Selam aleyküm dostlar. Sabah havesi rubrikası sizlerini can yürekten selamlay. Elbette ki dostlar, xoxolu haberlerimiz endi filcanlarımızda ve biz meraklı bir sübetke geçmeye endi hazırmız. Bu sübet bugün yaş ve istidatlı foto ressamnen olacak. Yani Ayşe Hanım Osmanova. Karşılanız. Selam aleyküm Ayşe Hanım. Buyurunuz. Buyurunuz havemizge elbette ki ve hoş geldiniz bizim rubrikamızga. Sağ olunuz. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Sizge de. Sağ olunuz. Ve biz şimdi birinci sualge geçeceğiz. Айша Ханум, с чего обычно у вас начинается утро и вдохновляет ли оно вас как творческого человека? Конечно, собственно, вдохновляет меня утро. Мое утро начинается с кофе. Первый раз я выхожу на кухню, завариваю. Вот. В основном пьем мы с бабушкой по утрам. Она у нас дома, родители на работе. Я, естественно, позже встаю, я это не скрою. Вот. Иногда бывает и допоздна работаю, так как день рождения, свадьбы. Приезжаю поздно, вот, люблю побегать по утрам. Ох, Гузель, вы за спортивный образ жизни. Да, пытаюсь настроиться на продуктивный день, чтобы настроение было хорошее, конечно же. Вдохновляют ли ваши работы вас с утра? Например, вы смотрите на свою работу и думаете, ой, круто, вот сегодня я постараюсь сделать что-нибудь еще лучше, чем делала вчера. Конечно, у меня в голове очень много идей, я всегда пытаюсь что-то, вот, какую-то идею реализовать, преобразить. Девчонок ищу, прошу мне в этом помогать, вот. Молодых девушек, симпатичных, хорошеньких, предлагаем всегда фотосессии, и мне очень приятно, что они не отказываются, вот, всегда как бы готовы мне помочь. Это очень прекрасно, но, Айша Ханум, как это все у вас начиналось? То есть сейчас вы уже предлагаете свои услуги, так скажем, предлагаете свою помощь, да, и девочки, ваши потенциальные клиентки, ваши подруги соглашаются. Но как это все было? Вот сейчас ваше имя уже известно. А как это начиналось? Начала, собственно, фотографировать я примерно 5 лет назад. Все началось с покупки нового профессионального фотоаппарата. Я помню, как мы с моим даишкой, Эдем Абляев его зовут, он режиссером работает, и у него появилась когда фотокамера, я за этим наблюдала, как он снимает разные короткометражные видеоролики. Мне очень нравилось, я всегда, когда мы сидели с ним за компьютером, наблюдала, как он владеет фотошопом, режиссурой, мне очень было интересно, вот, и мне казалось это недостижимым. Вот. Но потом, как бы, благодаря ему я вот научилась, воплотила свои мечты в реальность, у меня стало получаться. На самом деле, мне многие говорили, что у меня получается, хотя я так не считала. Вот. Почему вы так не считали? Вы боялись, возможно, начинать, либо вы боялись, что у вас недостаточно опыта? Нет, по поводу опыта я не переживала, я боялась критики со стороны людей. Мне казалось, что вот меня начнут критиковать где-то в соцсетях или еще что-то. Хотя на самом деле многие говорят, что не нужно обращать внимание ни на кого, идти добиваться своей цели, назад не оглядываться. Вот. И поэтому как бы я стала фотографировать. В принципе, критика есть всегда, она будет присутствовать. Вы сказали, что как бы основным толчком того, что основным вашим идейным вдохновителем был ваш даишка. Помогает ли он вам сейчас? Возможно, делать какие-либо замечания, такие конструктивные, которые вы принимаете, либо хвалит. Что для вас значит его похвала и его критика? Очень много значит его похвала и критика, собственно. Вот. Но, честно сказать, это такой человек, который меня никогда не будет критиковать. Возможно, у меня есть какие-то минусы. Он мне скажет это, ну, очень мягко, чтобы меня не обидеть, конечно же. Вот. Ну и похвалит, собственно. Он такой добрый человек, его очень люблю. Делится своими секретами? Профессиональными секретами? Что конечно, да, так как я его племянница, он, мне кажется, всегда готов поделиться со мной самыми какими-то важными моментами. Вот. Гузель. Айша Ханум, ваша первая работа, помните ли вы ее? Ваша первая серьезная самостоятельная работа? Да, я помню свою самостоятельную работу, на самом деле она началась, это год назад, можно сказать, как проект. Я работала на Пандоре, вот, на Серебре, может, вы знаете. Да. Вот, и там я случайно увидела визитки с платьев трансформеров Good Look.
может быть, вы слышали. Вот, это платья подружек невесты, они очень красивые, разноцветные, белые, голубые, в нежных тонах. Вот, и я позвонила им и попросила провести такой совместный фотопроект. Можно сказать, как конкурс. Вот. Но, к сожалению, конкурс у нас не получилось воплотить, и со временем как-то не подходило. Ну, в общем, возможно, в дальнейшем у нас все получится, будем сотрудничать с ними. Вот. И я собрала 5 девочек, у нас получилась с ними замечательная фотосъемка, ее можно будет посмотреть в интернете у меня на странице ВКонтакте или в Инстаграме. Вот. Такая замечательная девичья фотосессия в розовых тонах. Такая очень милая и такая воздушная. Я видела, мне очень понравилось. И урметлі телесережелеріміз bu фотосуретlerini de sizin de hatınılğa vale etemiz. Buyurunuz. İşte фотоларны бақтық, и субъектімізге қайтмаға да вақыт келді. Хотела бы, вот вы говорили о том, что вас родители всегда поддерживают, вас поддерживают ваши близкие, вы воспринимаете как критику, так и похвалу. Все это прекрасно, но сейчас вы полностью отдаете все свое свободное время фотографии. А как вы видите себя через некоторое время, лет через 5-10? Ведь вы по образованию филолог, правильно? Да. Как вы собираетесь связывать две эти творческую и серьезную профессию? Родители настояли на том, чтобы я поступила на англо-турецкую филологию. После 11 класса, на самом деле, я не думала, куда поступать. Ну, как бы у каждого студента, сами понимаете, может быть и какой-то ветер определенный в голове, или не знаешь, куда ты хочешь, как бы, поэтому я поступила в Крымский инженерно-педагогический университет, этому очень рада, сейчас учусь на заочно. Планирую, может быть, работать переводчиком, либо преподавателем, а может быть и работником какой-нибудь международной компании. Вот. Ну, честно сказать, мне раньше нравилась очень журналистика, но, к сожалению, родители хотели больше, чтобы я поступила на англо-турецкую филологию, поэтому я там осталась. Всегда мне нравилось очень работать на телевидении, журналистом, вот, но это уже в будущем, посмотрим. Пока я вот занимаюсь фотосъемкой, честно сказать, но зимой я фотографирую в студии. Летом я на улице, но в основном зимой прохладно, девочки хотят в тепле быть, как бы разнообразие, чтобы какое-то было и удобно. В студии, в общем, пока фотографирую. Вот, вы говорите, вы на протяжении всего нашего разговора вы говорили о том, что вас вдохновляет красивая внешность девушек, что вы в основном фотографируете девушек. Почему такой выбор? Нравится ли вам фотографировать деток, возможно, пары, возможно, свадебная фотосъемка? Планируете ли вы расширяться? Да, совершенно верно. Я на самом деле планирую расширяться. Хочу усовершенствовать свой фотоаппарат. Вот. Деток я фотографирую. На самом деле в детских комнатах очень часто. У меня есть знакомые, которые мне звонят и говорят, вот в определенный день приходить, нужно фотографировать детский день рождения. Я прихожу, фотографирую, но это бывает реже, чем девушек я фотографирую. То есть вас вдохновляет красота. Но помимо фотографий, есть ли у вас какое-либо еще хобби? Помимо фотографий, хобби, я занимаюсь иногда, слушаю музыку, вот. Иногда люблю ходить в бассейн. Честно сказать, с папой мы очень часто ездим на рыбалку. Вот. Люблю помечтать у озера, вот, погулять на свежем воздухе. Поэтому как-то пытаюсь разглядеть вокруг красоту мира. То есть сейчас вы сказали о том, что вы любите активный образ жизни. Вы первый раз вижу девушку, которая любит рыбалку в первую очередь. Хотела бы это отметить. Но во всем, всегда ли фотоаппарат рядом с вами? Не мешает ли он вам, например, когда вы
отдыхаете ли вы без него, скажем так? Конечно, отдыхаю. Иногда бывают такие моменты, когда вот мне не хочется брать с собой фотоаппарат и даже держать его в руках. Но когда понимаешь, что вот это же творчество, это моя работа, фотографии это, можно сказать, и отдых, и работа совместно. Вот, я получаю от этого увлечение, мне нравится. Ну, собственно, я и люблю поотдыхать от него. Как проходят эти отдыхи? Не скучаете ли вы без него? И, возможно, когда вы отдыхаете от фотографий, вы смотрите и думаете, вот был бы сейчас со мной фотоаппарат, и я бы это сфотографировала. Бывают такие моменты, я жалею о том, что я его иногда не беру. Если, например, еду куда-нибудь на ЮБК, вижу красивое море, либо какой-нибудь закат, и сразу вспоминаю, что он у меня остался дома, зачем я его не взяла, приходится фотографировать на телефон, упускаю такие моменты, иногда сожалею. Вот. Ну, в основном стараюсь его брать с собой, так как на машине, вот, поэтому... Удобнее. Да. Желаю вам, чтобы вы никогда не упускали красивое рядом с собой, чтобы вы всегда фотографировали и делились этими красотами вместе с нами, с обычными пользователями социальных сетей, которые подписаны на вас и которые могут это увидеть. Вот. Помимо этого, мы бы сейчас очень хотели, чтобы вы нам тоже что-нибудь пожелали. Конечно, я желаю телеканалу «Милет» процветания, чтобы он оставался всегда таким замечательным. Мы очень любим этот телеканал. Вот. Нам всегда нравятся все передачи, которые у вас есть. Вот. Желаем вам всего самого-самого светлого, хорошего, доброго. Вот. И наши телезрители, конечно, что бы вы хотели пожелать нашему народу, нашим соотечественникам? Нашему народу я желаю сплоченности, вот, чтобы все были друг друга горой, как и сейчас. Вот, поэтому знали свой язык, это самое главное, крымско-татарский, с малых лет наше будущее. Вот, конечно же, чтобы смотрели телеканал «Милет». Да. Вот, всего самого хорошего. Çok sağ olun Ayşe Hanım, kelgeniniz için ve etrafa güzellik bağışlanınız için de çok sağ olunuz. Biz ise dostlar, söhbətimizin sonunda sizlərə da bir kere hatırlamağa istedik ki, bugünkü rubrikamızın musafiri acayip dülber ve özgün bir kızcıq Ayşe Hanım Osmanova bulunğan еді. Ve elbette ki biz bugün foto hakkında laf ettik. Bizim söhbətimizni kaçırgan olsaydınız, siz elbette ki bizim söhbətimizni resmi sayfamızda tapabilirsiniz. Yasaba programması sizler için ne hazırladı acaba? Şimdi elbette ki bileceğimiz.